души прославшего тебя, Господу, даровавшего нам тебе нового и великого Христа. Творец и Господь буреносные дни мятежа и нестроения велия, восхотев людям страждущим утешение даровати, явите патриарши притихий, придобрый, яко светило светозарное, светом тресиянного божества, заряющее души верных, да и ныне грядут по тебе все желающие со Христом быти, сего ради в умилении. Вопиемти. Радуйся от жребия патриаршества, аки от монашеского послушания не уклонися. Радуйся ревностному исполнению божественных хотений научивися. Радуйся на престол патриарши, десяти лет пустовал, и в день видения во храм Пресвятые Богородицы вошли. Радуйся в день благовещения со престола первосвятительского, ко престолу Пресвятые Троицы пришли. Радуйся первосвятительством и исповедничеством украшены. Радуйся для Бога живший, Богом просветленный. Радуйся, яко подвигом своим патриаршество непреложно утвердили. Радуйся, образ пастыря доброго собою явили. Радуйся, донские обители сугубое прославление. Радуйся, православные церкви во мире все утверждение. Радуйся, российские пасы, боговидное наследие. Радуйся, Бога начертаны свиток правые веры. Радуйся, святителю Тихоне. Церкви православные похвалу и утверждение. Видя люди российские о попрании святынь православных зело скорбящие и страхом объятые, упованием полагалось и верным живот вечный, а не смерть имети, тем же светом богоразумия Твоего тихо неблагосердие, и нас озари, да купно с Тобой вопием Творцу всяческих. Аллилуйя! Аллилуйя! Разум богопросвещенный имея, богомудрый тихоне, отверглись и всяческое плоть и мудрование, с разумом же и волею повинулись и Господеви, тем же сосуд чистый, селение духа истины явился иси. Сего ради яко богомудрого наставника тебя ублажающе воспеваем. Радуйся с юношеских лет патриарх прозванный, радуйся делателю винограда Христова избранный. Радуйся, яко благостынным святительством утверждению православия во мире все спасчествовал еси. Радуйся, яко всегда к высоте добродетели посумы тобою вил еси.
Радуйся, стадо, тебе от Христа врученное во спасение достойны. Радуйся, и сам вседушно царствия горнего вожделивый. Радуйся, премудрости Божией, созерцателю и проповедничи. Радуйся, разума апостольские церкви хранителю. Радуйся, златоустый благовестничий православные правды. Радуйся, небоязненный обличителю суи мудрия и неправды. Радуйся, праведности дивное благоухание. Радуйся, не посрамляя нашего упования. Радуйся, святителю Тихоне, церкви православные похвалу и утверждение. Сила Вышнего яви показатя, священно проповедничи Тихоне, в труде крестоношения суща, егда все оружием Божие благодати козьмы тьмочисленных враг православные веры разрушал еси, Богу пая победительно. Аллилуйя! Аллилуйя! Имея веру несумненну и помысл чист, вся красная мира сего презрел еси Тихоне Богу блаженне, и в чине святитель с тем Господи венеленностно послужил еси, тем же благостью украшенный и ведением свыше озаренный, аки звезда путеводная светишь и всем вопиющим тебе. Радуйся, единого Христа всем сердцем возлюбивый, радуйся, дарованный талант приумноживый. Радуйся, яко угождал еси Богу всяческим благоугождением. Радуйся, вооруженный мудростью, крутостью и смирением. Радуйся, правды и истины прежде всего исковы. Радуйся, истинно дерзновенно вещавы. Радуйся, заточение правды ради небоязненно претерпевы. Радуйся, смиренно мудрием вознесены. Радуйся, вечную мзду добродетелями стяжавы. Радуйся, яко онными и противляющейся воле Божией удивлявы. Радуйся, утверждение пасты Твоей опресны ходатаю. Радуйся, тебе Богу, а нас Предстателю. Радуйся, святителю Тихоне, церкви православные похвалу и утверждение. Бурю внутри имея помышлений суетных, невозможен тихо не всемудре величие исповедничества Твоего проповедати, обаче Твоими молитвами у престола Всевышнего, в правоверии благочестии укрепляеми, воспеваем Ему. Аллилуйя! Аллилуйя! Слышавши людие о благоплодных добротах души Твоей, богоносни Тихоне, желанием вожделеши тебя видите на престоле первосвятительстем, аби свыше свидетельствован был еси яко сосуд божественного изволения, тем же дивящийся чудному Божию промышлению, приносим ти благохваление сицевая. Радуйся первосвятителю, а самого Господа праначертами. Радуйся, мужу желаний, пасти стада Христова избраны. Радуйся, пастыре начальника Иисуса Христа благоволение. Радуйся, незыблемости вечных христианских истин подтверждение.
Радуйся, апостолам сопричастничи, радуйся, великим святителям сопрестольничи, радуйся, яко первопрестольником Богомудрым равночестен явился еси, радуйся, яко преемником твоим верных путей водитель ко спасению садился еси, радуйся, духови повинуем, лаская мудрования, радуйся, спасительного православия, немощное назидание, радуйся, чудес преснотекущий источничи, радуйся, молитвенничи, народный старший, любимчи всея Руси, радуйся, свидетелю Тихоне, церкви православные похвалу и утверждение. Боготечную звезду явитя, Господь, досточудне, Отче наш Тихоне, за непасту Твою добре осиялись и светом православия, правы стези указуя к Царствию Христову, и научая присно взывать их к Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Внегда поставлен был еси на свешнице служение первосвятительского, всемудре Тихоне, почался вседушно Богу благоугодите, и не вообще потрудился еси, просвещая мраченные страстьми, мы же видящи тя архипастыря Богомудра и строителя Дому Божия верно и предобро, похвально его ссылаем ти. Радуйся, укормила правление церковного твердостоявый, радуйся, свет Христов верный воссиявый, радуйся, нужды духовно окрадуемый предваряй, радуйся, попечение церкви на все день умирания подъемляй, радуйся, души длинному зверю стада твоей расхищать и не попустивый, радуйся, церковь гонение сущую верную Христу сохранивый, радуйся, яко тобою мир одежда избавляемся, радуйся, яко тобою ревности по бузе исполняемся, радуйся, яко красен явился еси богословием и благими деяньми, радуйся, яко мерзко гонистоса потребились и мудрование, радуйся, яко присеглись и прелести гноение, радуйся народу православному похваление, радуйся, святителю Тихоне, церкви православные похвалу и утверждение. Проповедник благочестия, воистину явился еси, делателю непостыдный, правоправящий слово истины, священноначальничий Тихоне, яко добрый воин Христов, ограждая паству Твою в годину смертных искушений и подвизая взывать истинному Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Воссиял еси в первопрестольней, яко звезда лучезарная, блистанием учением Твоих и исповедничества озаряя души верных и разгоняя тьму нечестия, и ныне плоды сеяния Твоего насыщаешь и вся, я же с удивлением и любовью взывают к Тебе. Радуйся на престол первосвятительский промыслом Божиим вошедый, радуйся, крестный путь славствою своим прошедый, радуйся, яко жезлом благоволения стада Христова пасвеси, радуйся, яко обет заблудших и обреченных на закане не оставилиси,
радуйся потерянною овцу отыскови, угнанную возвратили, радуйся пораженную перевязови, больную укрепили, радуйся разжиревшей и буйной овча истребили, радуйся Бога мерзких ересей восстание отразили, радуйся от распри церковных много скорбили, радуйся неправедное лишение сана и монашеского звания претерпили, радуйся яко для народа русского его драгоценное сокровище церковь и святое православие сохранили, радуйся, яко твоими труды ныне живыми движими есть, радуйся, святителю тихоне церкви православной похвалу и утверждение. Желая невозбранно пастырем добрым быть, ему же суть овцы своя, почался и си богоносни тихоне, на пользу душ стада твоего всем вся быти, да все взыщут единого Бога, мы же уповая достигнуть и спасение преславным ходатайством твоим, с одерзновением воспеваем. Аллилуйя! Аллилуйя! Нового и дивного попечителя церкви российские вемы тя, святителю Тихоне, понеже во исповедании Твоем не устрашился иси человеческих прещений, и святоотеческие заветы соблюл иси, сего ради крепость духовную подадите, подвигоположник Христос, мы же недостойни, возносим Ти, сицевая. Радуйся, самоотвержение всецелое показовый, радуйся, спасение многих взысковы, радуйся, яко волку хищных от пасты твоей отгнались, радуйся, яко коварство их мудро распознались, радуйся над всеми кузнями сатанинскими восторжествовавы, радуйся, все оружие благочестия подъявы, радуйся, промысла Божия, люди провозвестничи, радуйся, дивное нраво почистилище, радуйся, сокровищ православные веры усердных хранителю, радуйся, Божие благоволение к людям исполнителю, радуйся, таиничий Божий, чей на земле небесный благоусивый, радуйся, святость души твоей, житием явивый, радуйся, святителю Тихоне, церкви православные похвалу и утверждение. Странное и преславное чудо есть, маловерным и малодушным зрети, Богоявленье Тихоне, как о в лютых гонениях, престол первосвятительский имея, священную жизнь стяжевая, православную утвердил еси веру, и премудростью твоею и словес благодатью научил еси стадо твое богоугодно воспевати. Аллилуйя! Аллилуйя! Исполн любви Христовы, тихо неблагосердие, паству свою не оставил еси, яко ангел-хранитель чадом своим пребываешь, молитвы Всевышнему о них воссылая, сего ради усердно чтем светлую память твою, благодарственное хваление, воспевая Ти. Радуйся, обилие в любви твоей, мир удививый,
радуйся в чине властителя, крутость и мягкость явивый. Радуйся славу предоброго и преблагого владыки снисковый. Радуйся свет царства небесного на земле показавый. Радуйся апостольских преданий ревнителю. Радуйся церковных канонах премудрый насадителю. Радуйся святительским служением своим, труд и подвигом, и славу и почет прозревай. Радуйся истина правоверная, повеления подобай. Радуйся, яко божественного священства правила вы-еси. Радуйся, яко великое воздаяние первосвятительство приял-еси. Радуйся, каменью драги землю русскую всю украшай. Радуйся на славословие Божие нас немощных созывай. Радуйся, святителю тихоне, церкви православные похвалу и утверждение. Подвигом добрым подвязался еси, все честни тихоне, непреткновенно течение лет совершил еси, благостынную и боголюбезную душею твоею, к вечному животу приселился еси, иди же с чинми небесными и собором святых купно поешь и Богу победную песнь. Аллилуйя! Аллилуйя! Витие многовещанные, не возмогут по достоянии изыщи причудного прославления памяти Твоя, Богогласи тихоне. Мы же к покаянию Тобою подвигаеми, и благосердию Твоему подражать и хотяще, песнями похвальными Тя ублажаем, сице. Радуйся, добрый Твоего стада, наставниче и правителю. Радуйся, колеблющийся, верит верный оградителю. Радуйся, свирепство имущих, вознебоязненно претерпивый. Радуйся, кесарю, токма кесарева воздавый. Радуйся, славу царя царствующих и Господа господствующих, мужественного и слабовый. Радуйся, спасительное предание нам предавый. Радуйся, яко тобою святое православие ревностно охраняется. Радуйся, яко тобою всякий порыв небесному благословляется. Радуйся, во врации нечистия правую веру утверждая. Радуйся, гнев Божий на милость нам грешным прилагая. Радуйся, великими московскими святители с помоществуемы. Радуйся, покровом пречистая Богородицы осеняемы. Радуйся, святителю тихоне, церкви православные похвалу и утверждение. Спасти хотя церковь русскую, прислав мне, Отче наш Тихоне, скверные учения беззаконных анафематствовал еси, богоборцем противись атако, да убоялись отя яко второго Ермогена. Мы же, почитающие всечестную память страданий Твоих, вопием прославшему Тя Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Забрало незыблемо, и благонадежно церкви явился еси, показуя собою мужественного борения образ и утверждая дела и словесы крепко стоять и за правую веру, священно глагольничи тихоне,
и ныне светом Твоим тьма отгоняется, и обнажается плетение лукавого совета, божественные Твоя мудрости сияньми, да всего пием тисице. Родися, яко обретатели, значит, и в эфире си посрамлены показали си. Радуйся, яко нам детского безбожия все народно обличали си. Радуйся, новомучеников российских, несущих гонения за церковь удобрение. Радуйся, яко и сам принимаешь и за Христа заточение. Радуйся, волям Христовым страданиям подражавы. Радуйся, страдания за Христа и церковь Его радостью почитавы. Радуйся, страданиям исповедание совершили. Радуйся, на Бога промыслители все упование возложили. Радуйся, яко обличаешь и прелести сокровения. Радуйся, яко ужасаешь и нечестивых помышления. Радуйся, правою веру через многие подвиги непреложно утвердили. Радуйся, благочестивую отрасль туды твоими возрастили. Радуйся, святителю Тимоне, церкви православные похвалу и утверждение. Пение умиленное приносим ти таинниче Христов, сияешь, ибо ныне на небеси, благолепие венцем украшен, яко верен святитель правдой оделся иси, и в раи сладости ликуешь, и о песнословищих тя Отца Небесного прилежно моли, вопиющих Ему. Аллилуйя! Аллилуйя! Всемирного светильника явитя Христос, Бога духновенне, Отче наш тихоне, веды сердце Твоего смирение, на престоле святительстем Тя посади, Ты же благовоние жертву всего себе Ему принося, Иерей был еси жертва, сего ради немолчными глаз и глаголем Ти. Радуйся светлости жития Васиявы, радуйся, живот не стареющийся, достойно приявы. Радуйся, истинный державный погоничий. Радуйся, покаяние рачительный проповедничий. Радуйся, же учитель и лукавство разоривый. Радуйся, маловерный православный вере утвердили. Радуйся за веру православную и благочестие российское заточение от безбожных приявы. Радуйся, мучение за Христа благодушно претерпивы. Радуйся, яко силою Божией подвиги непобедим явился еси. Радуйся, яко прав всечестив Богу был еси. Радуйся, пастырь твой, я изрядный души попечителю. Радуйся, на помощь тебя призывающий скорый пособителю. Радуйся, святителю Тимоне, церкви православные похвалу и утверждение. Благодать восхотев, восприять от щедродателя владыки всех и Господа, прежде конца явился иси, всехвальни отче тихоне, мертвенностью жизненосную ко греху одеян, Христа чтите, научая богоприятнее, той же дарованием чудеса погатите, освети и прослави на небеси и на земли, научаю о тебе воспевати,
Аллилуйя. Аллилуйя. Поющий венец исповедничества, приемы тобою тихо недосточудне, недоумеем, какого истину наречем тебя, ибо тобою в Троице славим и Бог наш славно прославися. Сего ради приносим ти похваления, сицевая. Радуйся, труд креста ношения, Богу угодно подъемы. Радуйся, труд мо благоволения, Божие исковы. Радуйся, сосуди Духа Святого исполними. Радуйся дарами Духа Владычне обогащили. Радуйся вечное приемы от Бога благословение. Радуйся людям Твоим и спросивы Божие благоволение. Радуйся многосыленные мощи Твоя в огне ливи. Радуйся сими храм от огня сохранивый. Радуйся славы Божией вели ревнителю. Радуйся молит наши скорые исполнителю. Радуйся пастырь Твоё пресное радование. Радуйся во всем житии Твоем православие пути вождю. Радуйся, святителю тихони, в церкви православные похвалу и утверждение. О пастырю наш предобрый, святый патриарший Тихоне, прими сие малое тебе хваление и моли венчавшего тебя славою Господа сил, да возродит Россию во Христе, да дарует мир жительству нашему и церкви святей своей, ограждая ее от всех душепагубных и безбожных веяний, да обратит в любовь к себе и ближнему сердца всех человек, да дарует познать и себе Духом Святым Своим, вели множеству соотечественников наших, вере ненаученных и от веры отвращенных, да сподобимся ныне и присно и во веки веков, единим сердцем и едиными усты воспевать Ему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Пастырю наш предобрый, святый патриарший Тихоне, прими сие малое тебе хваление и моли венчавшего тебя славою Господа сил, да возродит Россию во Христе, да дарует мир жительству нашему и церкви святей своей, ограждай ее от всех душепагубных и безбожных веяний, да обратит в любовь к себе и ближнему сердца всех человек, да дарует познать и себе Духом Святым Своим, вели множеству соотечественников наших, вере ненаученных и от веры отвращенных, да сподобимся ныне и присно и во веки веков, единим сердцем и едиными усты воспевать Ему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О пастырю наш предобрый, святый патриарший Тихоне, прими сие малое тебе хваление и моли венчавшего тебя славою Господа сил, да возродит Россию во Христе, да дарует мир жительству нашему и церкви святей своей, ограждая ее от всех душепагубных и безбожных веяний, да обратит в любовь к себе и ближнему
сердца всех человек, да дарует познать и себе Духом Святым Своим, верю множеству соотечественников наших, вере ненаученных и от веры отвращенных, да сподобимся ныне и присно и во веки веков, единим сердцами, едиными усты, воспевать Ему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ангелов Творец и Господь, в буреносные дни мятежа и нестроения велия, восхотев людям страждущим утешение даровати, явитя патриарши притихий, предобрый, яко светило светозарное, светом тресиян многобожества, озаряющее души верных, да и ныне грядут по тебе все желающие со Христом быти, сего ради во умилении вопием ти. Родися от жребия патриаршества, аки от монашеского послушания не уклонивися. Радуйся ревностному исполнению божественных хотений научивися. Радуйся на престол патриарши 200 лет пустовал и день видения во храм Пресвятые Богородицы вошеды. Радуйся в день Благовещения со престола Первосвятительского ко престолу Пресвятые Троицы пришели. Радуйся Первосвятительством и исповедничеством украшели. Радуйся для Бога живший и Богом просветлели. Радуйся, яко подвигом своим патриаршество непреложно утвердили. Радуйся, образ пастыря доброго собою явили. Радуйся, донские обители сугубо и прославление. Радуйся, православные церкви во мире все утверждение. Радуйся, российские пасы, боговидное наследие. Радуйся, Бога начертанный свиток правые веры. Радуйся, святителю тихоней, церкви православные похвалу и утверждение. Избрали архиереум единый угодничий исповедничий Христу. Русские церкви крепкой огражденье. Отечеству нашему ходатаю и заступниче, прославляючи прославшего тебя Господа, даровавшего нам тебе нового и великого Христателя. Святителю Тихону, патриарху московскому и всея Руси, с умилением сердец помолимся. Святителю очи Тихоне, патриарши всей России, моли Бога.
о пастырю наш добрый, святый великий патриарший Тихоне, яко град горний ты явился иси, добрые дела твоя, и до ныне светится пред человеки, вемы, яко ты, предстоя престолу Пресвятые Троицы, вели имаши дерзновение в молитвах пред Господем, возри ныне на нас грешных и недостойных чад твоих, к тебе, бояко имущему, вели дерзновение пред Творцем всяческих, ныне припадаем и усердно молимся, умоли Господа, да подаст нам решимость стяжать и благочестие отцев наших, Его же ты стяжал, еси от юности твоя. Ты в житии своем ревностный защититель и хранитель истинной веры был еси. Помози нам незыблему соблюсти веру православную. Тихая бо душа твоя зело преуспела в божественном смиренном мудрии. Научи нас разум наш питати немного мятежную мудростью человеческую, но смиренным познанием воли Божией. Ты пред лицем лютых врагов Христовых истинного Бога дерзновенно исповедал иси. Молитвою своей укрепи нас, малодушных, да и мы всегда и всюду противостанем духу безбожия и льсти. Ей угодниче Божий, не презри нас, молящихся Тебе, ибо не токмо от бед и скорбей избавления просим, но и силы и твердости, великодушие и любви просим, дабы приносить и оные напасти, восстающие наны. И спроси нам неослабное терпение даже до конца жития нашего, мир с Господом и грехов отпущение. Отче святый, укроти в стране нашей ветры неверия и смуты, да водворит Господь на земле российской тишину и благочестие, и любовь нелицемерную, молитвами Твоими да сохранит ее от междоусобной брани, да укрепит святую церковь нашу православную, да не оскудеет она истинными пастырями, добрыми делателями, правоправящими слово евангельской истины. Упаси заблудшие овцы стада Христова, наипаче же моли Господа сил, да возродится русская земля святым покаянием, единым сердцем и едиными усты, прославит дивного во святых своих Бога, в Троице славимого, Отца и Сына и Святого Духа, во веки веков. Поддержая, распри, раздели.
церкви силою веры нашею, за бедны на страдания вместе с тобою, словами святого апостола, кто мир разлучит, тот любви Божию. Радуйся, святейший Отче наш Тихоне, возлюби Пасху твою и положи бы душу свою за церковь Божию, за Божий народ. К нему же со скорбию тяжко взывал неси. Сердце мое горит жалостью до смерти. Очиститесь, братья, от грехов своих, и будем вместе молить Господа. Отче наш, остави нам долги наши. Будь Тихоне, молитвенниче пламенный, за церковь и землю русскую. Люби Христова, святые, кротки, подвижничи, заступниче, бесстрашный, невинно страждущий. Пророчество и видиком страшное сбытие, молись, спастися душой.